глядачів телеканалу Рада. в Ефірі, програма Власний погляд. У нас в гостях народний депутат України Сергій Горохов. Я вітаю вас. І власне, розмова наша піде стосовно підсумків роботи Верховної Ради за другу сесію сьомого скликання. Завершується ще один політичний період. От як би ви, як новий депутат, молодий ви вперше в парламенті представлені, аналізуєте от такі перші кроки Верховної Ради сьомого скликання. Да, вы совершенно правильно говорите о том, что э, седьмой созыв Верховной Рады на две трети состоит из новых депутатов. Э, с одной стороны, это хорошо, а с другой стороны, э, это повлияло на работу Верховной Рады, которую я э, с моей точки зрения хочу признать именно вот вторую сессию. Неудовлетворительная работа Верховной Рады. Почему, на мой взгляд, это произошло? Потому что из 39 пленарных дней у нас было блокирование трибуны 13 дней. За это время, до, сегодняш... до этой недели, было принято 39 законопроектов. Один законопроект обошелся государству более 6 миллионов гривен. Вот вы вдумайтесь в эту цифру. Как мы отработали Такие Какие были сделаны с огляду на те заседания, которые а. были проведены, и на кильки законопроектов, а. которые да, были то, парень. да, то есть сколько было потрачено на содержание народных депутатов, на содержание аппарата и так далее. Вот мы посчитали, что это обходится один законопроект более 6 миллионов гривен. Я считаю, что это непозволительная роскошь. И поэтому э, на этой неделе мы решили работать э, в очень э, плотном графике в, на этой неделе мы должны принять э, около 30 законов, которые э, должны все-таки э, пойти на благо наших э, избирателей на благо наших э, граждан и в том числе на стимулирование экономики. Что происходит э, на сегодняшний момент в парламенте э, Говуючий верховной рады вносит э, для рассмотрения народных депутатов предложение э, о работе до, скажем так, до завершения, да, до, да, до, завершения всех, до рассмотр рассмотрения всех законов. Оппозиция не голосует. То есть оппозиция, получается, не хочет работать. Мы рассматриваем законопроекты, посмотрите, что именно сегодня было насколько оппозиция действует четко, в каком плане. Как только видит, что у нас есть большинство в зале, а сегодня у нас 198 человек присутствует в зале, плюс фракция компартии и внефракционные депутаты, идет голосование. Сразу пытаются заблокировать трибуну. Насколько четко, грамотно и правильно поступил рыбак, он вышел в зал. Он начал вести. Мы проголосовали за назначение члена ЦВК, мы проголосовали в зале. То есть работу мы продолжаем. И сегодня мы проголосовали, будем работать до скольки это потребуется: до 10, до 12, до часу ночи или до 5 утра. Нам нужно принимать законы. И опять все равно оппозиция в этом плане не хочет работать. Что они делают? Вот, на мой взгляд, для чего им нужна Верховная Рада? Прежде всего, это трибуна для выступления. По поводу и без повода. Очень много раз э, даже не по существу это происходит. То есть ну, нужно же понимать, это же я обращаюсь к тем депутатам, которые э, к оппозиционным, которые вновь зашли. Но нужно понять свою функцию, функцию Верховной Рады. Вот э, выборы, выборами президентские, работа парламента, это работа парламента, это нужно четко просто разграничить. Власне, ви вважаєте, що це відбулося саме із-за деструктивної позиції самої опозиції, тобто меншості в сесійній залі. Але хотілося б зрозуміти власне ще, яка передумова деструкти... такої деструктивної роботи і такого низького коефіцієнту корисної дії парламенту за цей період. Багато було політики за НАТО. Чи із за того, так як ви сказали, на дві третини він складається з нових депутатів, які не мають ще досвіду і напевно десь не знають, як правильно вести себе в тій чи іншій ситуації? Можливо, у вас є своє бачення і пояснення тому, чому це саме так відбувається і чому не вдається в Верховній Раді запрацювати на повну силу і саме як парламенту, як законотворчому, головному законодавчому органу. Ви знаєте, совершенно правильно говорите. Ну, із цих двох третей депутатів, які прийшли в парламент, дуже багато професіоналів, дуже багато людей, які вийшли з бізнесу, які люди практики. Ми спілкуємося в кулуарах Верховної Ради і в сесійному залі. Ребята, которые находятся в оппозиции, наши коллеги, они тоже многое не понимают. Ну, ставится им задача, они ее выполняют. Да, это существующие реалии, так оно и есть. Идет немножко опережение событий, передергивание, идет игра в политику, идет немножко, я считаю, со стороны оппозиционных партий фальш старт президентской кампании. Поэтому идет... Забалтывание всех законопроектов, которые рассматриваются, их можно рассмотреть. Вы же видите, никто не хочет голосовать по укороченной процедуре, хотя там они очень просты и можно гораздо быстрее их принимать. Поэтому здесь дело даже не в том, что две трети новых, а из них очень хорошо, что 225 это мажоритарщики пришли в Верховную Раду. Здесь дело, на мой взгляд, я считаю, это все таки в политике. Дело в лідерах опозиції, которые э, займаються ну чисто собственным піаром і продвижением своїх політичних партий. але все таки і були законодавчі ініціативи, які все таки вінчалися успіхом. Ви самі назвали що 39 стали законами і щоб. Із цих 39 ви б віднесли до досягнень цього періоду. Тобто, можна сказати, що саме цей період посприяв тому, що ці закони вже отримали зелене світло і будуть вже реалізовуватися. Ви знаєте, ну законів із 39-ті, звісно, по-перше, ну, це мало. Во-первых, это мало, это раз. Во-вторых, законы тогда хороши, и они работают, когда они имеют практическое воплощение. Да? То есть это поддержка отечественного производителя, это поддержка угольной отрасли. И даже, вот, например, если мы возьмем сегодня скандальный вопрос, закон о векселях, который мы приняли. Вот я вам скажу свою точку зрения по этому закону. Он неоднозначный. И если сказать, векселя хорошо это или плохо, векселя это плохо. Но векселя это лучше, чем ничего. Да, сегодня нет... Он во... все-таки державные гарантии и зобовязания державы перед людьми, которые будут отримывать за грошей векселя? Вы знаете, конечно. Во-первых, векселя прописано в законе, выдаются на добровольной основе. Если, этого требу... Если это устраивает предприятия у которого есть задолженность, которому государство должно, тогда они берут. Если они считают, что это не нужно, значит они его э, не берут. Мы прекрасно все понимаем, какая сегодня процентная ставка. То есть, если, например, я прекрасно понимаю, что эти векселя будут скупаться с дисконтом, но если сегодня один год э, не э, возвращается задолженность и предприятие пользуется кредитами, уже 20% ушло. Уже 20 ушло, они уже. Э, поэтому руководство предприятия должно для себя принимать решение, выгодно им это или невыгодно. Поэтому, на мой взгляд, закон сегодня принят правильно, потому что мы уйдем на парламентские каникулы, а нужно немножко запускать экономику. У нас сегодня за 5 месяцев инфляция нулевая в стране. Это тоже с одной стороны хорошо, а с другой стороны не очень. То есть надо немножко стимулировать экономику. И кабинет министров правительства у нас сегодня, слава богу, не идет на эмиссию, власне, на дополнительный выпуск денег и так далее, что придет к девальвации просто гривны. Насколько, власне, складно на сегодня утримать этот баланс при непрацюючей экономике, утримать инфляцию на нулевой позначке? Власне, сдавалось бы, відчувається дисбаланс. Он не штучно створенный, то есть все-таки это на уровне управленческой модели, то есть это дива управления, наверное. А вы знаете, это чисто такой, на мой взгляд, идет менеджерский подход, когда кабинет министров должен прилагать максимум усилий для того, чтобы выполнять все социальные гарантии. То есть мы же видим прекрасно, что пенсии платятся, заработные платы платятся, но нет развития. Почему это происходит на сегодняшний момент? Да потому что во всем мире упала, сжался рынок. То есть все начинают считать деньги, Uh, уменьшается потребление uh, различной продукции, в том числе у нас uh, Украина uh, это э экспортная страна. Поэтому даже <coughs>, Россия, та же, тот же Китай, Соединенные Штаты Америки, они стимулируют своего производителя и стараются покупать свои товары. Поэтому здесь uh, мы должны прежде всего защитить свой рынок для того, чтобы... Uh, все-таки поддержать э, отечественного товаропроизводителя. А возвращаясь к вашему вопросу, если более так вот ну, сказать э, в двух словах, то э, на сегодняшний момент правительство прилагает и у нее получается пока делать э, то, что оно делает. Это героические усилия. Я считаю, что нужно идти тем же курсом, который и идет э, правительство. И мы рассчитываем, все-таки, что второе полугодие э, будет э, лучше, чем первое полугодие. На це є ряд об'єктивних факторів. Ну, будемо ждать і будемо э, прийому уже осінню, будемо працювати в этом напрямку. дисциплінуватиме депутатів саме перспектива європейської інтеграції. Можна так сподіватися, що буде більш перспективною і більш прагматичною робота парламенту, зважаючи саме на цей аспект. І чи не можна сказати, що власне єдиним таким ключовим позитивом цього періоду були євроінтеграційні законопроекти, які об'єднували сесійну залу? Да, конечно же, наша страна приняла курс об евроинтеграции. В ноябре месяце мы должны подписать ассоциацию. В этом плане все фракции поддерживают данные законопроекты. Мы должны для себя принять прежде всего европейские стандарты, европейские ценности, европейское правосудие. И я хотел бы еще подчеркнуть, что европейскую политическую культуру, которая... Вы видите, что на сегодняшний момент в одной части зала отсутствует. Вот над этим нужно все-таки работать. Підсумки роботи парламенту передбачають у підсумки роботи кожного окремого народного депутата. Давайте згадаємо про те, чим займалися ви протягом цього періоду, і якими законодавчими ініціативами він був позначений у вашій депутатській практиці. Наскільки я знаю, що однією із ваших ініціатив це було запровадження і врегулювання питання касових апаратів в бізнесі. Як воно реалізувалося, і власне чи дійсно вдосконалили ми цю систему, чи як бізнес до цього поставився? Знаєте, дуже інтересний вопрос. По, по кассовым аппаратам. А, в чем его заключается сущность? Закон уже вступил в силу, с 1 января 2013 года о том, что нужно менять кассовый аппарат или покупать те, которые будут с модемами. А это дополнительная нагрузка на бизнес. И с 1 июля 2013 года должны были уже вступить в силу штрафные санкции. Обратились предприниматели с тем, чтобы э, дать им возможность немножко, э, скажем так, подготовиться к этому. Заработать, да, и немножко там пролонгировать. Я зарегистрировал свой законопроект. Э, народный депутат э, из Батьковщины зарегистрировал свой, но она немножко его как бы э, подтянула туда, скажем так, депутатов э, со всех э, фракций. И вот когда пришли в зал... Э, мы голосовали и за наш законопроект, и голосовали и за их законопроект. Они отказались голосовать. Но здесь я считаю, что не нужно вешать ордена кому-то. Самое главное, что мы приняли. Разницы нет, чей-то законопроект, но он идет на благо наших предпринимателей. А вообще, как бы я считаю о том, что в законодательной деятельности мы должны отталкиваться от того, что нужно людям. У меня работает общественная на которая не закрывается. Каждый день идет прием граждан. И те законопроекты, которые вот я внес, 7 законопроектов за этот период э, Верховную Раду, они, э, несколько из них, они именно основываются на том, что э, приходят люди и системно, системно, скажем так, они... Э, на проблемах. Э, да, говорят о том, с чем они сталкиваются. Даже такой маленький, я считаю, вопрос касается, но его тоже нужно именно рассматривать, о перерасчете пенсии. Когда обращается обычный пенсионер, идет в пенсионный э, фонд, говорит, пересчитайте пенсию. А ему пересчитывают, и получается по стечению обстоятельств пенсия меньше. Но по закону ми ж должны, йому должны предупредить, вам пересчитывать, или нет. Вот в теорії у вас на практике одна сума, сейчас будет в теории другая сума. Что вам Вы, надо? власне осучаснення пенсії? Це досить э, дискусія, яка розпочалася на сьогодні, і процес йде. Він поступово йде, але він дійсно болісний для певних категорій, адже пенсіонери чутливо до цього ставляться. Я так розумію, що розв'язувати цю проблему потрібно обов'язково. Тобто, у вас і також ініціатива торкається цього питання. Да, є та ініціатива, і що один законопроект котр. касается пенсионной реформы. Суть его заключается в следующем, в том, что нужно сделать условия на законодательной базе, чтобы вывести заработные платы у нас из тени. Это, это могут работать стимулы правовой да, да, это возможно лишь тогда, когда это будет выгодно государству, работодателю и работнику. Угу. Вот тогда это воспримется все нормально. Это очень сложный вопрос. Здесь должны работать и пенсионные фонды, и кабинет министров, и народные депутаты. Нужно создавать рабочую группу, но... Я уверен, в любом случае, сегодня есть в этом заинтересованность всех составляющих, которые я вам назвал. И пройдет время, этот законопроект будет мой или объединенный, он будет внесен в сессионный зал, и он будет принят. То есть вы эту инициативу лишь с привода для того, чтобы привернуть увагу на сам не только с перспективы ухваления вашего безпосередньо документа, для того, чтобы привернуть увагу до проблеме и начать работать в этом направлении. Я правильно понимаю? Вы знаете, немножко не так. Я его внес и прежде всего потому, Тому, потому что я знаю эту проблему, потому что я общаюсь э, с представителями бизнеса, которые высказывают свою точку зрения. это комплексный свой, правовый напрямок, из-за меня не должно торкнуться ни одного документа, ни Понимаете, одного закона. Понимаете, и второй момент, что он даст, он даст возможность э, пополнять пенсионный фонд, тем самым мы можем... Uh, уже иметь не дефицитный, а профицитный пенсионный фонд. Тем самым мы будем, можем увеличить пенсии нашим пенсионерам. Это податковый стимул? Мова про податковый стимул для тех, кто сплачивает податки? Да, да. Это э, разбивается по, э, граф, по графам, то есть в зависимости от того, какую платят заработную плату. И если э, в моем законопроекте так звучит, что работник получает как минимум три минимальных заработных платы, тогда у него шкала социальной нагрузки, социальных выплат у него уменьшается. Но там приведена такая четкая таблица, что отчисления в пенсионный фонд увеличиваются в полтора-два раза в общем по стране. Власне, какие еще законодательные инициативы есть в перспективе, або в вашем портфеле парламентском, депутатском, какие, скажем, станут уже темой ее разговоры наступного скрытия, хотя перспективные направления, да, над которыми мы работаем, прошел уже в комитетах об инвестиционных парках. Этот законопроект, ну на мой взгляд, тут я считаю, что все-таки он дает определенные стимулы, но не особенные, но мы должны задуматься о том, что почему к нам сейчас в страну не идет инвестор. Нужно ему создать условия. В чем суть моего законопроекта заключается? В том, что на, при создании новых предприятий выделяется местными властями территория. И вот просто на этой территории не, не платится арендная плата в течение пяти лет. А, да, вроде то бы... То есть, к... первые умовы, которые зацикавливают инвесторов, вроде бы, казалось, да, здесь, что местные бюджеты не будут получать арендную плату, но они ее и так сейчас не получают, потому что там ничего mm -hmm. нет на данный момент. Но на этапе уже строительства этих предприятий уже там начинают работать люди, и уже идут отчисления подоходного налога. Тем самым э, государство ничего не теряет. Но мы создаем лишь маленькую э, такую льготу для того, чтобы инвестор пошел. А если говорить вообще глобально касаемо инвестиционных парков, то, на мой взгляд, мы должны прийти к тому, моменту, что э, инвестор, который пришел, ему нужно подвести инженерные сети, это электроэнергию, газ, воду, канализацию, дать землю и, сказать, что стройте, только стройте, идите к нам, создавайте рабочие места. На жаль, эфирный час завершен. И дякую вам за то, что пришли. Мне лишь остается приветствовать вам завершением еще одного политического периода парламентского и пожелать успеху на наступную работу в Верховной Раде. Сергей Горохов, народний депутат України, був гостем нашей студії. Нашим глядачам я дякую за увагу. Залишайтесь з парламентським і надалі, якщо хочете більше знати про життя країни та події у Верховній Раді. На все добре.